ребята, с вами снова мы, автомеханики города Бишкек. Сегодня я хочу хочу поделиться с такой проблемой. Вот стоит Honda Elysion 3-литровая с отключаемыми цилиндрами. Машина на заведенной, по мере прогревания начинает тарахтеть одна голова. Это отключаемая голова. Начинает тарахтеть, как будто распредвалы, как будто уже приехали, да, и стук такой, либо звук, шатуны как будто стучат. В общем, смотрели, слушали, долго искали, клапанную крышку открывали, коромысло убирали, что там. В общем, выяснили такую вот картину. Машина работает нормально, в принципе, тяга, все это есть, нормально ездит. Сейчас я ее заведу и дам вам послушать. Вот звук. Этот звук исходит именно с отключаемой головы. Отсюда слушаешь, вот она тарахтит. В общем, мы здесь чуть двигатель не разобрали. Ну, в принципе, это на Honda именно 3-литровые. В принципе, это на Honda 3-литровых у нас это не первый случай, такой звук. Стетоскопом слушаешь здесь двигатель, поддон слушаешь, поддон слушали, в общем, звук исходит тоже с поддона, вот звук. С первой головы тоже этот звук слышно. А второй головы этого звука нет. Вот он стучит. С поддона четко слышно этот звук с поддона. Чтобы определить этот звук, от чего исходит, именно с какой области громче слышно, нужно слушать вот стетоскопом, прям как врачи. Сердце слушает же. Вот стетоскопом нужно слушать, искать, в какой области двигателя этот звук больше всего громко звучит. Сначала та голова громко стучит, когда слушаешь стетоскопом. Ремни, ролики на месте, нормально. С поддона тоже громко слышно этого звука. В общем, здесь ремни разобрали. Вот, ГРМ, как видите, то есть ремень навесного оборудования ее нету. Мы ее сняли, чтобы услышать механизм ГРМ. В общем, слушали на сам натяжитель. Так, где тут у нас? Вот он, натяжитель, вон там. В общем, этот стетоскоп, если приложить прям к натяжителю ремня ГРМ и к ролику обводной ролик ремня ГРМ вот сверху, вот туда прям засовываешь. С этих роликов самый громкий звук исходит из натяжителя ремня ГРМ. В общем, здесь натяжитель не натягивает ремень ГРМ, плюс сам ролик, как бы подвижная часть, он стучит. Вот ремень у нас болтается, газу даешь, он вообще от стороны в сторону, в общем, очень сильно
болтается. Недавно такой же звук приезжал, Honda Inspire. В общем, там тоже ремень ГРМ, весь механизм поменяли, двигатель, у него стал четко работать и уехал. Здесь ситуация у нас такая же, ребята. В общем, будем менять ремень ГРМ, натяжитель. Хотя здесь неопытные или сами автовладельцы готовы из-за таких мелочей поменять весь двигатель. В общем, а здесь всего-то навсего нужно поменять весь механизм ГРМ. И дальше можно смело ездить. Вот такая вот сегодня проблема для вас, ребята. А там у нас Deo Nexia, второе поколение. Мы ее на завтра готовим на продажу. Двигатель после ремонта, салон после химчистки. Рабочая машина чисто. Хозяйственная, так сказать, экономичная, хозяйственная машина. Как велосипед она в ремонте, в обслуживании. Вот в таком она виде пойдет на продажу, да. Мы ее подготовили. В общем, ладно, пока нам дальше работать. Всем пока, ребята.